Смотрите, сегодня у нас какое число-то? Люди, помните, какое число сегодня? В Якутске минус 25. Что тут собачка бегает? Вот собачка, смотрите. Вон вторая собачка. Ух, как они резвятся, а? Хорошо. Прямо по центру бегают. Устраивают гонки. Продажи спортивных гаражей. Ну, сейчас у нас уже теплеет, но как бы гаражи еще нужны, конечно. Вот. Видали, какой день сегодня шикарный в Якутске? Это сейчас 4 часа по местному времени. Поэтому как бы солнышко на закат. Вот здесь, смотрите, солнышко у нас, вон оно. Солнышко. И проходим с вами по такому мостику. Идем. Канал с этой стороны, вот над этим каналом проложен. Направляемся по улице Пояркова в сторону цирка. Сегодня вообще замечательная погода, вы видите, да? Так, может быть, на Талое озеро зайти. Как там подготовительные работы идут к весне? Делают ли каток? Вопрос посмотреть надо. Сейчас зайдем с вами. Зайдем, посмотрим. Ну, уже вообще замечательно, конечно, стало. Минус 25 в городе. Ну, вот памятник. Этот вот. Якутия, Россия. Да, вот. Знаковое такое место. И здесь перекресток светофора улицы Кирова, Пояркова. Так. Пока понаблюдайте за трафиком. Лента машин у нас тут. Да, то есть получается то, что световой день увеличивается, и, соответственно, увеличивается, ну, температура поднимается. Температура теперь становится. Ну, эта зима особо морозами нас не баловала. Морозы миловали, как бы. Вот такой интересный. Там надпись, но ничего не видно на ней. Сейчас пока. Так, ладно, давайте. Ну, тут форма кардиограммы вот это вот. Видно, да? Кардиограмма. А это дворец детского творчества. Вот вывеску новую повысили. Авдеевой. Понятно. Улица Кирова. Так вот. Можно пройти по ней. Идем в сторону площади Ленина. С правой стороны находится поликлиника номер 1. А с левой стороны бизнес-центр. Это высокое здание. Так, сейчас, кстати, зайдем. Вот здесь вот дворец детства. Посмотрим, что там осталось у нас. Через него пойдем на Талое озеро. Так, надеюсь, нормально меня слышно. Сейчас я почитаю ваши комментарии, пока он закрыт у меня. Поддувает, надо еще капюшон надеть. Все-таки
Еще не май месяц, поэтому надо все-таки утепляться. Так, елка здесь стояла, ее убрали. А вот эти снежные и ледовые композиции, она тут стоит. Так, стоят. Так, я задрапировался. Так. Ну вот этот, сейчас он переливается в лучах солнца. Это конь. Так, привет, Тима, Варнингрус. Картер, привет. Привет. Последние морозные деньки. Ну, да, сегодня какое число? Что-то я даже забыл. 17 или 18 или 19 уже. Да, вот и, соответственно, еще где-то дней 10, потом уже март, будет теплее уже. Ну, в марте еще как бы холода бывают. В общем, у нас вовсю еще снег лежит, но теплее. Уже такого-то нету. Ну и, соответственно, вот эти вот снеговики здесь стоят. А здесь, ох ты, этого рог ему обломили, а смотрите-ка. Рог обломили, бедолаги. Кто ж на рог-то позарился? Год быка ему обломали. А, наверное, да. У него уже 2 рога должно отвалиться, тогда тепло будет. Вот один отвалился, теперь второй отвалится, и будет уже тепло. А там он фигура тигра. Тоже из снега. Так, вот такие вот снеговики с морковкой в носу. Да, морковка нынче подорожала. Поэтому тут ставили им муляж морковки, чтобы не утащили. Вот, смотрите. Что за скульптура быка? Ледяная или... Нет, она из снега. Поэтому здесь вот такие вот чисто... Это не морковка, это просто они что-то из чего-то они сделали. Ну, вон бык, вон он. Я уже не буду к ним подходить. Это год быка, вот эта фигура одна. А вторая вон там, вон дальше, год тигра. Из снега вот эти фигуры. А вот это вот, то, что я сейчас был, вон она переливается прямо под солнцем. Это повозка, лошадка и повозка. Такая вот изо льда. Вот тут памятник какому-то деятелю. О, фамилия-то как его? Григорий Иванович Петровскому. Да, Петровский. Вот улица в городе есть имени его. Тоже видный какой-то деятель советского времени. Революция, советское время. Вот бизнес-центр. Ну и прямо под ним, вот здесь, сейчас мы выйдем на Талое озеро. Тут, кстати, смотрите, что сделали. Такое здание построили. За ним. Да, сейчас мы пройдем. Вот посюда. Сейчас пройдем. Так, здесь у нас улица, по-моему, у нас улица Толстого, что ли, и Пушкина. Но я знаю, что имени писателей вот здесь вот в этом районе. Ну, вообще много, да. Горького, Тургенева, Пушкина, Лермонтова, Короленко. Все же это писатели были. Вот имени их очень много улиц названо в городе. Так, ну а вот это Водяновская площадка, которая всем известная модель, как меценат, филантроп. Вот она у нас, я уже не помню в каком году, но 10 лет точно этой площадки есть. Она приезжала, я ходил туда, но куча народу было. Куча, я даже близко к ней, соответственно, не мог подойти, но видел, она высокая, такая женщина была.
И, соответственно, видать было ее издалека. Но собственными глазами удалось посмотреть, вот когда она открывала. Чудеса. Ну, а это уже вот в этом году сделали, в том году. Тут вот видим мы вот это поверхность Талого озера. Тут просто тропинки, раньше по ней на лыжах бегали. Вот тут произвольные такие горки, вон детки катаются. То есть жители ближайших домов, они вот так вот. Оп, и туда. Вот так вот еще с мячиком. Красота. Так, вот. Сейчас сюда, на этот мостик зайдем. Это все вот в прошлом году было сделано. Вот эти вот. В прошлом или позапрошлом. Недавно. Вот это зона отдыха прямо в центре города. Очень удобно горожанам. Вот здесь у нас, это где бизнес-центр, тут еще синема-центр, кинотеатр большой с 3 кинозалами. Так, и вот что у нас получается. Вот мы вышли, да? И мы наблюдаем, смотрите, то, что сделали зачистку льда вот с этой стороны. С этой стороны, да, и довольно большая территория. Практически вот эта вся половинка, она зачищена. А с этой стороны все так вот. А раньше с этой стороны зачищали. Ну, вот, видать, решили ограничиться только одной зоной. Вот этой вот. Но и они сделали ее длиннее. Поэтому вот тут вот, видать, прокат коньков. Вон, видим, человек расчищает снег. Видать, работник этого проката. Ну и вот сюда можно и со своими, естественно, коньками приходить. Ух ты, здесь смотрите, что сделали. У нас прямо ступенечки сделали. Такие вот. Видали, да? Ну, уже весной запахло, да, 25. Уже, в принципе, можно и на коньках, и на лыжах. Да, у нас в Якутске вот только сейчас можно заниматься. Ну, как он гребет. Так, тут лестница вот такая вот. Лесенка. Надеюсь, нормально, с нее не улетишь. Какая-то она немножко сомнительная. Ее надо, по идее, отдалбливать лучше. Да. Ступеньки какие-то непонятные. А пункт проката работает у вас? А прокат работает? А, да. Ну, там цены указаны, да? Цены указаны? А, нет, да? А сколько? А сколько? А, там, да? А, там нет. Ведется видеонаблюдение. А сколько за коньки пока? 150, наверное. 150, да? Час, да? А, почасовые все размеры есть, да? Все, да, понятно. А точите, да? Точите? Понятно. Так, вот так вот. Короче, информация такая, 150 рублей в час. Такой вот каток. Кстати, по нему уже можно погулять. Погулять можно. Ой, он скользкий. Так, дайте-ка я надену варежки, рукавицы. Да, ну его бы желательно было бы еще залить и зачистить. А то он, знаете, такой это бугорками какими-то. Я смотрю. То есть идешь, и он бугорками. Довольно шершавый.
Но получается, это только что они это сделали, да? Еще толком никто не катается. Вот эта будка по прокату коньков 150 рублей в час есть. Поэтому кто, ну, у кого нету своих коньков, может сюда прийти. И здесь выдадут покататься. Вот такая, да, шершавая какая-то поверхность. Ее, по идее, надо залить, да, как-то зачистить. Или такая специальная машина должна ездить. Вот как я видел на этих стадионы, это где каток, это хоккейное поле, там ездят такие, зачищают. Ну а сейчас пока вот только вот детей, он, видите, на плюшках катают. А и здесь также детишки. Тут такая, смотрите, снежная гора. Это они вот этот, видать, этим зачистили. Снег-то, да? Вот так вот зачистили. Такая здесь гора. Но она всегда бывает. Это когда лед зачищают, снег вот с этой стороны его. С этой и с той стороны. Получается такая гора. И вот здесь вот, пожалуйста, произвольная небольшая такая горка на всю протяжении. Можно даже посюда пройти. Так, давайте. Вот так вот можно гулять. Сейчас пока комментарии не читают, у меня что-то руки замерзли. Как в тепле, потом прочитаю. Подождите. Походить. Ну, еще каток есть. Вот. На площади Ленина. И второй каток делают, где это озеро Заложное, да? Кинотеатр Лена, да, там его делают. Ух, весело подходить, ладно. Все, давайте с этой стороны сойду, вниз сойду. Покажу вам вот этот каток, вот он, вот такая поверхность, большущая, так что приходите, катайтесь, вот вам зачистили территорию. Ну, удобно добраться, это центр. Доезжаете до площади Ленина или же до кинотеатра Центрального. И вот здесь вам или этот театр Пушкина. До него, смотря кто с какой стороны едет. Здесь произвольные какие-то каталки сделали. Ну, вот это дорога для заезда спецтехники на каток для очистки. Специально сделали, заасфальтировали, чтобы можно было спокойно заезжать. Вот таким вот образом. Так что теперь пока я свою сделал, давайте вот по улице Короленко погуляем. Короленко. Вот она когда-то была, здесь улица была, ну, то есть проезжая часть была. Вот это общежитие техникума связи или колледж связи, информатики, вот это вот пятиэтажка. Общежитие. Это дворец 50 лет Победы. Там самородок, бассейн. Вот, когда-то там... Да, это звонят. Так, когда-то она проезжая была. Но вот эти здания высокие построили. Их построили. Смотрите, у них получается вот у этого здания входы с этой стороны. Ну, где
Что за нуди? Салон парикмахерская нуди. Что за нуда? Непонятно. Эти выходят подъезды на эту сторону, поэтому здесь у них двор, и эту улицу ее перекрыли. Сейчас здесь получается, она стала тихая, спокойная, меньше транспорта ездит по ней. Отчасти это хорошо. Здесь у них площадка спортивная. И также вот такой шлагбаум. Шлагбаум вот такущий. Так. Спортивная площадка. Тут мини-футбол, я так смотрю, и баскетбольная корзина. Жители этих домов, они могут вот поиграть в спортивные игры. Да, конечно, а была бы здесь проезжая часть, что хорошего. Машины бы шуровали бы, и было бы больше бы пыли, грязи от этих машин. Машины, конечно, удобно, но от них в любом случае, пока у нас не электротранспорт, от них очень большие загрязнения. Вот смотрите, да? Вот она коптит буквально, вот он выключить не может, потому что у него заглох, замерзнет двигатель, поэтому ему приходится вот включенным держать двигатели. И на морозе вот эти выхлопные газы, они очень-очень хорошо видны. В отличие от когда летом незаметно, да? Незаметно, так сильно не видно, а зимой в минусовую температуру вот этот дымина, он прямо, вот смотрите, тут встанешь, 5 минут постоишь и все, чук, можно уже падать. Так, а здесь у нас ферма, магазин, Якутский пчелоцентр, настоящая пекарня. В этот пчелоцентр зайти, что ли? Да, ну и улица сейчас такая узенькая, смотрите, как шикарно. В общем-то, а то была бы проезжая часть, там 4 ряда. Якутский пчелоцентр с 9 до 8, без перерыва и выходных. А местный мед есть? Один только. А который? Вот он стоит. А вот этот якутский мед, да? 1500. Вообще укрепляющий, успокаивающий, лечит простуду, укрепляет сердце. Гречишный день, да? Гречишный. Понятно, 1500. Много сколько всякого прохода, когда рядом. Приходим, тесновато. Тесновато. Пекарня здесь шикарная. Жителям этих домов вообще шикарно. Слышали? Вон вам тортики. По 400, 180. А, это что-то другая кулинарка какая-то. Скидка 30% на всю продукцию с 19 до 20 часов. Кстати. С 19 до 20. Так, а это такой Мома Ас. Продукция собственная. Сюда заходить, что ли, надо? Ага, да. Местная продукция. Похоже на то. А это что у нас? Якутская птицефабрика. Вот. И все, яичко-то почем оно стало? Давайте глянем. Почем яичко? Здравствуйте. По 9,90, да, самое? Маленькие, да?
А, маленькие совсем, да? А солнышко это по 12, это самые большие, да? Или они Это какие-то? первая категория. А, Они первая? средние. Самые Они- большие это высшие. Они почему-то дороже первые, да? Солнышко, потому что они обогащенные каротиноидами, у них желток желтый. А, то есть они как деревенские, да, как будто свои, да? Дороже. Ну, понятно. Короче, есть солнышко, которое 12 рублей за яичко. Одно яичко. Теперь вы можете покупать яйца не десяточками, а штучками. Пришли там, и 2 яичка купили себе. И готово. Да, кушали. Вот здесь всякая кулинарка у нас с каской помады. Магазин ватрушки. Почем ватрушки? 3-4 рубля с творогом. Зефир. И так далее. Всякие тортики. Ну ладно, не будем это смотреть. Вредное все это сладости. Надо вот кашкой питаться. Пареной там. Отварной продуктами такими, ни в коем случае не жареными, шашлык, все это вредно, как бы, да, японский маркет. Ух ты, что-то давно я тут не хаживал по этой улице, понаделали здесь там магазов понаделали. Ну и все, вот мы идем дальше, в сторону, получается, парка. Вот в этом здании, кстати, нотариус находится. Вот нотариус. Ну, а это у нас магазин обувной. Балдинини. Вот такой вот он. Балдинини. Так, все, вот это перекресток улицы Короленко и Поверхова. Здесь также Совкомбанк офис. А напротив вот этот торговый центр. Там у нас находится мясной магазин, а также виноводочный. Да. Кто не знал информацию. Дальше гуляем. Хорошие, получается, вот эти выходные будут. Если погода не испортится, не похолодает, вот есть возможность людям 25 градусов, в принципе. Ну, потеплее одеться надо, конечно, потеплее, и на каток. Коньки продаются в спортмастере, видел, потом магазин «Прогресс» на Хабарова, да, улице, это всем известно. Там коньки можно купить, еще, наверное, где-то можно заказать вообще их на Вальберисе. Но желательно, конечно, коньки мерить, да, вот есть такие, которые безразмерные, то есть регулирующиеся, да, коньки. Но они, как правило, детские. А так коньки желательно мерить, потому что там еще теплый носок надо одевать, и поэтому желательно, конечно, да, такие проблемы. Поэтому заказывать обувь вообще через интернет, я не знаю, сложновато стало. Там в Альберис за возврат одной вещи берет 100 рублей. Раньше можно было спокойно как бы там заказать много вещей поначалу. Они все это присылали. Померяешь, вот это вот выбираешь, ага, допустим. Все остальное сдаешь. Потом такая лоха кончилась. И стало, уже надо было оплатить эти товары, которые, значит, ты заказываешь. А сейчас вообще надо еще оплатить, да, и 100 рублей за возврат. То есть целое дело. Так, давайте почитаем, кто там что пишет. Чат.
Последний, так, что... так, ну, конечно, по правилам обломали. Так, Картер 200. Большой спор постоянно идет, какого числа ломаются рога. Красота-то какая. Да. Вот перекресток очередной, это улица у нас Курашова, улица Пояркова. Сегодня вот там дальше это католическая церковь. Вон там даже лампочки горят, но сегодня у него работает, что ли, когда у них служба, я не знаю. Там, я знаю, орган есть внутри. Иногда хожу на орган слушать, когда кто-то приезжает. Ну, органчик такой, конечно, одно название, маленький, слабенький, но хоть какой. Так. С этой стороны пойдем, наверное, да, с вами. Смотрите, вот какой трафик сейчас. 5 часов у нас, да. А с этой стороны это техникум связи. Вот это вот. Ой, господи, какой техникум связи? Сельскохозяйственный техникум. Якутский сельскохозяйственный техникум. То есть вот как он в советское время был, значит, построен, да, название у него, вот это дано было ему, его ни в какие колледжи, ни в что не переименовывали. Он как техникумом был, так и техникумом остался. Но в отличие от как другие, допустим, техникум связи, он стал колледжем, там, подождите, как же, колледж информатики, энергетики, что-то там вот такого плана. Они постоянно его переименовывают. Ну, он имени Дудкина, бывший директор колледжа. Якутский сельскохозяйственный техникум флаги. Вот флаг России и флаг Республики Саха-Якутия. Наверху мы видим. А вот здесь вот напротив, через дорогу, недалеко от католического вот этого костела, мы видим вот это вот лицей, да, лицей, школа такой, в виде такой лодки, чего-то такого. Ну, если посмотреть, вот фотографию сверху будет заметно. Так, давайте идем дальше. Вообще красота сегодня, конечно. Дома сидеть. Вот не сидите дома, если хорошие будут теплые выходные, солнечные, обязательно сходите погуляйте куда-нибудь. Если есть машина у вас, можете выехать вот на сопки. Там, я знаю, выезжают вот где Чучур-Муран, туда под него. Там катаются, там уже горки такие большие высокие горки, и с них уже можно на нормальных лыжах покататься. Опять же, также взять с собой ватрушку, там какие-то вот эти вот ледянки, и с них, соответственно, покататься. Но там уже горки такие, ого, ё-моё. Раньше мы туда на лыжах катались, и оттуда вас с лыжами сверху. Ну там, конечно, да, надо уметь управлять, потому что она поверхность какая-то была не ровная, и если нога попадала в какую-то яму, то раньше лыжи были деревянные, ну, кончик ломался, кончик сломается, и приходилось вот с поломанными лыжами идти обратно, а там свет-то не ближний, километра 3, наверное, да, 2, если до города. Так. Ну, а сейчас вот у людей у многих автотранспорт свой, и они просто туда выезжают. Там даже берут шашлыки, вот эти шашлычницы, и шашлычок там делают, походу. Красота. Так. Так, тут у нас впереди, по идее, будут еще Масленица, праздник, не знаю, насколько он будет проводиться, не будет проводиться. Хотя, в принципе,
В том году проводился, там, что ли. А сейчас непонятно вообще с этим омикроном. Там говорят, что вообще он никакая от него прививка ничего что-то не действует. Там кто прививался, они заболевают, там все непонятно. Короче, пока все не переболеют, пока все коллективный иммунитет не получат, бесполезно, короче, с этой беды. Поэтому, насколько я понимаю, вот сейчас у нас в городе ослаблены эти ковидные, антиковидные меры. Там раньше в торговые центры по QR-кодам, сейчас без QR-кодов люди вот проработали, получается, уже всех выпустили с онлайн работы, школьников выпустили в школы. Так, подходим к следующему светофору. Это у нас светофор улица Петра Алексеева и улица Пояркова. Такой здесь трафик. Так, а нам сюда надо идти. Так, торговый центр Улунко. Так. Ой, я же должен был зайти. Ладно, потом я уже ушел, обратно не пойду. Да, забыл я, короче. Заказал в аптеке одну штуку и забыл ее. Запамятовал. Ну, что страшно, потом заберу. Там же она не сразу можно заказ забрать. Там какое-то время он может лежать. Так, ничего страшного. Не к спеху. Ой, сколько шлакоблоков-то они положили. Что такое? Давайте-ка с вами вот сюда вот зарулим. Сюда вот. Так, а тут не пройдешь. Чоп у нас. Я хотел в какой-нибудь дворик вот в этот зайти. Дворик. Там напротив вот этот магазин, 18-й, по-моему, да? А сейчас он Поярков называется, магазин. Поярков. Там, кстати, один из самых дорогих магазинов в городе находится, продуктовых. Там какая-то еда такая, бешеные деньги стоит. Вообще там. Я не знаю, насколько это все вкусно, конечно, но вот, продают. Есть определенные люди, которые покупают, которые готовы тратить такую наличность. Вот он там напротив, видно, да, наверное, Поярков. Если кого интересует качественное питание, там продукты качественные, очень качественные, очень при очень за бешеные деньги вот туда может пройти. Я знаю, что и в Москве что-то подобные магазины есть, которые продают супер пищу по супер цене. Ну, в Москве-то понятно, там олигархи живут, а ничего им там. Баночка икры за 50 тысяч рублей, это ерунда. Но у нас город-то, конечно, скромнее. Хотя и тоже люди есть с денежками, которые проживут. Вот тут что такое? Барто АС. Это вот продукция, смотрите, местная. Молочка, еще что-то. Здесь овощи, фрукты. Погулять немножко вот здесь. Показать вам. Может быть, тут кто-то жил. Эти дома по улице Петра Алексеева. Где-то здесь пенсионный фонд. Вот это, что ли, здание. Остановка. Так и дом пенсии называлось. Дом пенсии. Вот, по-моему, вот это вот, что ли. Там у них такой заезд хитрый туда. Да, все зарешочено. Такие вот заборы здесь. Да, и вот это, смотрите, там у них вот эти вот заезды для маломобильных граждан.
Видали, да, какая конструкция? Так, а что здесь? Министерство труд и соцразвития Республики Саха-Якутия. Министерство труда и социального развития. Здесь, по-моему, вот в этом месте где-то находится, или это, биржа труда, вот это, как сейчас, центр занятости называется. Центр занятости, по-моему, здесь, что ли. А вот это вот мы идем сзади, вот дом, который долгострой вот этот делают, его сколько уже делают, тут строят, еще не до конца не достроен он, там я смотрю, каких-то даже окон нету, на что замороженное здание получается, раз окон нету. Частично он на третьем, на предпоследнем этаже. Так, ух ты, а здесь какое-то, что такое? Ни вывески, ничего. Смотрите, панели такие блестящие. Ну, а это вот, смотрите, хрущевочки, одни из первых, которые в Якутске строили. Вот они вот такие вот 4 этажа у них. Хрущевочки, получается, 50-х годов, 60-х постройка. И вот, смотрите, можно погулять даже. Тут так спокойно можно зайти. Опа! И вот так вот у них здесь все. Кстати, смотрите. Вон эти трубы, они плохие трубы, и с них вода просачивается. И вот смотрите, сколько льда. Да, это очень плохо, потому что вот эта вода, она потом растает, эти все талые воды, они будут проникать, разрушать, соответственно, вот эту площадку. Сваи разрушаются. Какой-то матрас здесь непонятный. Короче, это, конечно, беда вот с этими. Там с многих мест она течет. То есть тут надо сантехнику всю менять. Вот в этом доме. Вообще, смотрите. Это просто кошмар. Да, вот эта хрущевочка по улице Петра Алексеева. Что-то у нее вообще сантехника уже старая. Все уже тут топит их. Причем труба из многих мест просачивается. И... Да. Ну, здесь, смотрите, видите, сваи прямо видно, да? А раньше они были закрыты плитами. Такими плитами, какими-то панелями. А потом решили, что их лучше открыть, чтобы вентилировалось вот это вот пространство. Пространство вентилировалось под домом, да, соответственно, в зимнее время оно промерзало. Вот эти все фундамент, сваи, они все там промерзало. Вот это. Поэтому их открыли. А вот сейчас покажу вам, какая была изначально. Вот тут видно вот такая вот стена целая. Смотрите, ой, железобетонная, тут даже деревянная. Смотрите, конструкция что-то из дерева сколочена. И это аж типа стены сделано бетонной. Ну, их убрали, теперь вентиляция есть, и дом как бы фундамент промерзает. Так, здесь у нас какие-то гаражи двухэтажные. Здесь такие вот гаражики. Ну, сейчас мы вот туда еще пройдем, в ту сторону. Ну, это одни из самых первых здесь таких домов, которые были, когда еще город практически весь был деревянный, вот их тут делали, строили. Так. Ну, это уже КПДшечка. Такая вот у нас. Тоже одна из первых. Говорю, этот район, он был по каменной застройке в городе один из первых центральных районов. Вот, смотрите, здесь как сделано все.
Здесь тоже вот эти все панели убрали, стены с боков, и оно сейчас все проветривается. Весь этот фундамент. Причем смотрите, как у него сделано. У хрущевок у него сваи по периметру, да, получается. И вот, видать, где несущая колонна, да, под ней сваи. А у КПДшек у них чаще сваи наставлены. А у этих реже были. Ну, хотя стоят нормально. Хотя какие-то, я знаю, вот эти хрущевки, старые дома, вот на площади Орджоникидзе обрушение было. Ну а вот у нас КПДшка, и здесь вот смотрите, сваи, они довольно часто уже. Хотя она и четырехэтажная, но вот смотрите, как оно все тут набито буквально все сваями. Опять тоже тут, смотрите, подтеки тоже, видать, сантехника. Ну, по-моему, это беда с сантехникой по всей стране. У нас это везде эти трубы. То есть они какого-то, бог знает какого, советского времени еще. Ну, хотя их меняют, но что-то они долго не держатся. Здесь детский садик, и у них, смотрите, какая интересная здесь сцена, да, в национальном таком колоритном стиле сделано, выполнено. Детский садик. Так, ладненько. Дальше. Так, а мы же шли по улице Пояркова. Что я с ней сошел? А, я просто сошел, как бы, чтобы вам показать внутренние дворики. Это мы сейчас на улицу Дзержинского уходим. Вот если туда выйти, а мы вот погуляем еще по территории этого квартала. Кому-то интересно, возможно. Вот тоже хрущевочка, но она уже 5 этажей у нас, повыше будет, и у них балконы, смотрите, как отделаны. Вот это уже в современное время. Недавно они сделали вот балконы в одном стиле, все им заделали. То есть, ну, у нас же как балконы остекляют, кто как может. Соответственно, уродство такое страшное. Ну, а здесь вот так вот все в одном стиле сделали. Да. Ну, я не знаю, это затратно им было, откуда деньги они эти взяли. С жильцов или с какого-то фонда, я не знаю с какого. Так, ну вот здесь вот у них площадочка, и здесь игровая площадка, здесь садик. Не вижу, к сожалению, очки не несу, поэтому не вижу. Я в маске, да еще это самое, если очки, да, у меня они очки запотевают. Игровая площадка. Избушка на курьих ножках, буквально в прямом смысле. Вот она. Смотрите, какая. Вон там курьи ножки. И здесь у них какие-то интересные тоже. Вот хорошо постарались, сделали. Какие-то с дерева выстроганы статуи. Непонятно что. А, это лицо чье-то. Дед какой-то. Дед Пихто. И на голове вот такой тюрбан мы видим. Или шапка. Что это такое, догадывайтесь сами. Хатканавясь, это я так понимаю. Называется эта площадка «В гостях у сказки». Молния 51-го квартала. Происшествие и объявление. Вот даже есть, смотрите, специально доску. Площадка находится под охраной Росгвардии. Но вы видали, да? Росгвардия. Так что, не дай бог, кто-нибудь что-нибудь тут наделает. Тут даже какие-то таблички, смотрите, прибиты с надписями мелкими буквами. Ну вот этот грибок, дед Гриб. Дед, который ел много грибов и сам в гриб превратился. Вот, избушка на курьих ножках. Там какая-то табличка тоже приколочена с большим количеством мелких букв.
А там вот я вижу такой маленький ежик. Ежик в тумане, да? Похоже на него. Так, ну ладненько, посмотрели. Да, и дальше идем. Здесь, кстати, смотрите, какие топовые гаражики теплые. Все, наверное, хит место, самое хитовое место. Частные гаражики. Смотрите, въезд не загораживать. Пишут. Пишут. Так, все это мы подошли уже к улице. Блин, везде тут эти какахи собачьи. Ё-моё, что за люди-то у нас? Вот эти вот везде тут. Ой, кошмар какой. Что думают, выгуливая своих собак, что они должны гадить. Гадить, и, соответственно, кто-то должен их убирать, или, я не знаю, это все потом начинает по весне таять. Потом смешивается с водой, куда-то утекает все эти какашки. Соответственно, потом это все летом начинает воздух подниматься. И вот этой заразой мы, по сути дела, дышим. Это просто ужас. Вот не понимаю логики людей, у которых собаки находятся, живут вот в таких домах. Я понимаю, там где-то у вас частный дом, да, она там на территории, как бы, в будке живет, да, ну, собачье такое место, да, самое, да. А тут они живут в квартирах вместе с людьми. Мало того, что квартирки небольшие, они там, я не знаю, как эта шерсть все летит, потом эту собаку надо выгуливать каждый день раза по два выгуливать. И вот они бегают, и вот в округе все начинают. Ну, сейчас меньше как-то собак. Все-таки питание, корм, это все деньги стоит. Не у всех по карману содержание таких существ, как собака. Да даже и кошку, вот эту кошку тоже надо на нее покупать кошачий корм, а он потом вот это вот надо покупать, подсыпать-то в туалет ей. Эти круглые такие штучки, которые впитывают. Вот это надо покупать, короче, ё-моё. Короче, животные это роскошь. Вот так считаю. А вот в городе их вообще нельзя. Вот смотрите, идем. Видно вам? Оба-на. Но я не думайте, что специально акцентирую, как бы. В деревне оправдано, да. С Картер 200, это как грипп будет только плохо, вот что пневмония некоторых вызывает. Привет, Тима Иван Чувашов. Привет. Гуляю до пятницы. Что не погулять? У нас он теплее 25, да, солнечно еще. Новая Москва. У нас сегодня идет дождь, но снег еще лежит. Понятно. Контактирую часто, хоть и в администрации. Ну, да. Сейчас вон люди в автобусах ездят. Там что, залез в автобус, да? Картер 200. Я заболел повторно через 1,5 года омикроном. Наверное, какой-то там коллективный иммунитет, но правда я в медицине работаю. Ну понятно. Новая Москва, привет, а у вас теплее. Да, у нас вообще тут почти лето. Айси, мой старый техникум. Да, Айси, привет, Айси. Так, слишком сильно слышен окружающий звук, заглушает ваш все скрежет, шипение, шуршение. Картер 200. Ну постараюсь погромче говорить, ага. Красота-то какая, аномален. Да, красиво, Картер 200. Большой спор постоянно идет. Какого числа ломаются рога? Ну это я зачитал. Так. Айси даже не заметила, что там дорого обычно. Я там батончики покупала. Но это надо через весь зал пройти, вот этот торговый, где еду продают. И там в конце вот этот магазин дорогой, продуктовый. Так, ладно, я с этого дела сойду. Что-то я слишком акцентировал.
Так. Так. Иван Чувашук, всегда смотрю твои стримы. Большое спасибо за стримы. Да, почему не вам? Я вот все равно как бы иду. А почему бы мне не включить телефон, по сути дела, и вот с вами вместе не пообщаться, не показать вам город. Покажи друзьям, пусть знают, как у нас, Ася. В деревне оправдано, в городе непонятно. Да, согласен, собака только на участке со своей будкой. Да, Варнинг, груз. Зачем заводят особенно крупных собак? Ну, некоторые, понимаете, они же типа разводят этих собачек, да, то есть это прибыль получается. Но опять же, вот в таких домах, я не знаю. У меня после Нового года та еще война за защитник. Да, у нас вообще жуть что творится. Тут же, знаете, вот эти инциденты прошли в городе Якутске, потом в Чите. Трагичные случаи. И вот вообще, конечно, не должно быть такого. Город для людей. Город для людей, для нормальной жизни людей. Поэтому, конечно, прежде чем завести друга, да, себе в квартире, вот такой вот квартире небольшой там, надо 10 раз подумать. Потому что, ну, вот даже кошку завели, а куда? Вы даже никуда не поедете с этой кошкой. В отпуск вы не поедете, надо бы у кого-то оставлять ее, или собаку, а у кого вы оставите? Это целая проблема, очень большая проблема на самом деле. Конечно, они маленькие, они хорошенькие такие, миленькие все, но когда она вырастает, она уже, ё-моё, требует большого к себе внимания. Даже вы вот заведите какого-нибудь хомяка там, вот в этом в вольере, да, в хомяка заведите, и то сколько надо ему с ним вошкаться, и вот это все за ним убирать, все вот это дело постоянно чистить и так далее. Проще всего, я понял, это черепашки. Вот эти есть черепашки, маленькие такие, красноухие или красноперые, как-то они называются, маленькие водяные черепашки, вот с ними проще всего. В принципе, ну там тоже надо и воду менять, и кормить их специальным каким-то кормом, или даже они мясо едят очень интенсивно. Ладно, все, замяли эту тему зверей. А вот это вот, смотрите, здание какое построили. Алмаз Кредит Сервис. Вот. Видали, да? Вот это дом. Там, я смотрю, люстры какие-то шикарные на этажах вывешены, висят. А тут также Стройэкспо. Потом Верона, дизайн, ремонт, мебель. Мебельный салон Гретта. И вон там акварель мы прошли. Акварели, там тоже многие магазины по продаже вот этих красок для художников, там мольберт, еще что-то для рукоделия тоже есть. Так, вот. Это мы с вами по улице Пояркова идем. Идем. Там через дорогу Дворец культуры, или сейчас как Дом дружбы и народов называется. Также здесь в этом доме есть корейский лофт-ресторан. Так что, кто любитель такой остренькой еды, пищи, да, вот сюда вот. Вот кимчи называется он, ага, кимчи. Вон видно, да, кимчи. Корейский лофт-ресторан. Вот, они тут работают. Приходите, адрес Дзержинского, 11. Узнавайте в интернете, там надо бронировать, не бронировать. Но QR-коды, они сейчас требуются в общепит, поэтому, значит, в торговый центр их как бы не обязательно в магазины, а в общепит, в рестораны, кафе надо брать с собой обязательно. Иначе вас могут просто не пустить. Так, это перекрестку мы подошли с вами, улица И улица Пояркова. А
там вот, я еще раз показываю этот дворец дружбы, да, дом дружбы, бывший дворец культуры и техники. Культуры, да. А мы вон туда дальше идем. Там уже дальше улица Богатырева начинается. Вот это вот отсюда Богатырева, где вот этот дом быта. Дом быта. Здесь перекресточек. Улица Дзержинского. Вот этот я вам дом, где кимчи ресторан. Смотрите какой он. Вау. Алмаз кредит сервис. Вот. А вот там сбоку под ними вот гаражи, парковочные места продаются. Так вроде перед 1,5 миллиона или сколько, я точно не знаю, короче, за парковочное место. Ну, центр, что хотите, цены поэтому такие, все в центре дорогое. Так, from Coffee Shop Company. Coffee Company. Так, оптика. Вот такой вот домина здесь. Шикарный. Улица Дзержинского. Вон там вот этот маленький магазинчик. Раньше там был строительный магазин. Вот в этом вот, да, видите, где ремикс написано. Ремикс. Строительные товары там были. Я там даже бегал, что-то покупал. А теперь, видать, невыгодно. Вот решили алкомаркет открыть. Так. Тоже насчет этих алкомаркетов, их, по-моему, чрезмерно в городе все-таки. Хотя люди Coffee Shop Company, смотрите, здесь вот такие вот сидушечки есть у них. Можете посидеть. Как я почитаю ваши комментарии. Руку только погрели. Кофе, фуд, свит. Постоянно не могу читать, потому что маяк. Аптечная сеть. Аптечная сеть. Потому что руки надо греть, несмотря на то, что минус 25, все равно Вестфалика. Улица Богатырева. А вот это вот дом быта. Дом быта, ну, у него тут ничего уже, дома быта не осталось. Когда-то здесь было и ателье, и там что-то по пошиву какие-то, и ремонт обуви, там и так далее. А вот сейчас это большой-большой магазин многоэтажный. Вот. Можно сюда зайти, кстати. Давайте зайдем, погуляем. Во двор этого дома. Тут я знаю, вот с правой, вот с левой стороны это общежитие. Правая вот этот дом жилой, высокий, который с кофешопом. Так, здесь какой-то вот такой домик, такой плиточкой разного цвета. Лукошка магазин. Магазин шаговой доступности. Это общежитие. Четырехэтажное общежитие. И вот здесь вот двор, смотрите. Ничего, дворик-то маленький какой, смотрите, вот эта площадка и все. Машины тут стоят. Все, места нету уже. Так, давайте вот туда пройдем, ладно, с внутренней части двора. Так, это что там такое? Домик. Магазин у Богатырева. У Богатырева магазин, продукты. Там продукты, овощи, все подряд. Natural Food написано. Так, вот это общежитие. Старенькое тоже строение такое. Ну, здесь вот тоже еще одно общежитие. Тут полно, короче, общежитий всяких разных. Не знаю, каких ведомств, каких организаций они принадлежат, но это общежитие. То есть такие вот классические без балконов.
без балконов, просто окна, там комнаты соответственно. Даже комнату вот в таком вот общежитии некоторым за большое счастье сейчас, если они покупают или снимают. Ну, снимать-то проще как бы. Но сейчас опять говорят, цены очень высокие на аренду стали помещений, квартир. Такие не низкие. Поэтому даже арендовать жилье это надо достаточно средств иметь. Так, ну а здесь вот у нас, так, видите, что там такое. Это у меня пиликнуло. Что-то пиликнуло. Так, 7 смотрит. Так. Сейчас почитаем. Зачем заводят особенно крупных собак? Да, их не надо большие. Да? Ну, для разведения, возможно. У меня после Нового года та еще война за соседниками. Да. Согласен. Я против бродячих собак, но у меня сосед охотник есть в деревне с собаками. Ну, в деревне пускай они живут. Частный сектор есть, где, значит, двор, где собака может находиться, там в будке жить, как положено, да. Но если люди бегают с этими собачками везде между дворами, и там они гадят, я считаю, что это не должно быть. Дом быт, советское название, да, советское, да. Но сейчас это там большой дом, магазин превратился в обычный торговый центр, да, совершенно точно. Совершенно точно. Ну там что-то еще осталось, какое-то, что-то по пошиву там есть. Что-то еще осталось. Так, как мне здесь сойти? Опа. Так, это мы с вами вот вдоль улицы Богатырева идем. Мост. Ресторан вон там через дорогу «Панда» и «Журавль». Там у них даже двор есть, и там статуя панды и журавля такие, как, ну, скульптурки такие небольшие. Так, ладно, давайте вот сюда вот пройдем. Ну, что такое? Что-то такое. А, кресло это, господи. Думаю, что это такое? Вот видите, да, все. Вот чем ближе к лету, тем... Вот, что это такое? Вот здесь озеро, вот это Губинское озеро, и рядом улица Губина. Вот с той стороны мостик, и вот здесь вот такой вот маленький мостик, даже их два. Вот там еще есть мостик, этот мостик, но этот мостик уже покривился на одну сторону. Так, а мы тут пройдем вообще. Тут я смотрю, теплотрасса. Извините, извиняюсь, теплотрасса. Как здесь люди ходят. А, вот под ней смотрю, да. Или туда идти, или сюда идти. Давайте сюда пойдем. Здесь горка опять. Уже начинает темнеть, смеркаться. Поэтому плохая видимость. Можно вот сюда пройти, туда дальше, вдоль этой теплотрассы, практически до улицы Чиряева дойти. Так, наверное, сюда. Наша сейчас цель исследовать улицу Пояркова, Богатырева, прямую. Тут вот, опс, вот так вот мы прошли. Смотрите, что тут. Сейчас сюда. Хорошо, можно сейчас ходить, потому что все замерзшее. Представляете, что здесь будет твориться при плюсовой температуре уже, когда все это начнет таять. Вы тут просто не пройдете. Так, у Бати разливные напитки. У Бати, смотрите, 18 плюс, табачная лавка. Ну, рекламировать не буду, это дело, блин. Не надо.
торопиться не надо, лишняя информация по этому поводу. Пускай люди без этого обходятся как-то. А здесь вот напротив, по улице Губина, вот такие еще дома из бруса сохранились. Этажечки. Вот здесь они тоже были на месте вот этих, этого дома здоровенного. Ну, тут уже все тут посносили. Да, ну смотрите, как выгодно. Или вот тут 2 этажа, да, у вас дома. Сколько здесь квартир? Там, не знаю, 12, 16 квартир. Эти вообще были еще так давным-давно, там такие квартиры большие были. Они, как правило, коммунальное расселение было. То есть в одной квартире жило там несколько семей. Давали комнату. Зачем комната? И общая кухня была. То есть вот соседи так вот жили. Представляете? Какая была ругань. Если 2 хозяйки что-нибудь не поделят между собой, это просто готов. Так, Володя Губина, дом 15. А это улица Богатырева. Давайте посмотрим его, обойдем. Это антикварный. Ну, здесь люди живут, 2-й этаж, вижу, заселенный, первый, непонятно. Ну, у них, смотрите, березки какие здесь. Березки, красиво все. Все-таки есть что-то такое вот в этих домах, такое прикольное, знаете, душевное. Вот если бы они у нас не рушились, да, из-за фундамента, вот видно прямо вот это, здесь вот эта центральная часть, она куда-то вниз просела. Если бы они не рушились, конечно, было бы так колоритно. Вот я знаю, в Иркутске там центральная часть, она в таких вот домах стареньких всех сделано. Так ходишь, прикольно, колоритно все. Но у нас вот все-таки не живут, не могут жить эти дома долго. Те, которые были построены. А вот смотрите, тоже вот такая вот 2-этажечка. А вот ее прямо видно, ее на один бок. Туда вот этот бок вниз ушел. А этот наверху бок. То есть пол вот так вот получается. Пол под таким наклоном. Да, представляете, да, как там жить. Пол поднимать с одной стороны. Кому это надо, да? Дома уже все такие под снос, конечно. Здесь места еще очень хорошие. Смотрите, какой дом. Я вот на правую сторону его завалило. Здесь в этих что-то снег, этот пар идет, да, видать. Люди живут. Вот как можно определить, что в доме люди живут, вот поэтому заиндевевшим ледяным. Еще у них здесь, смотрите, сохранились вот эти старые кладовочки, тоже стильные. Вот мы тоже жили в таком домике, да, и вот там кладовки были для какого-то скарба, который можно было вынести и там на улице хранить. Ну как вот холодильник тоже, смотрите, какие кладовочки у них здесь. А раньше вот город был весь такой вот кладовки. Какие-то личные вещи. Даже что-то вот какой большой сарай здесь сделали. И, соответственно, вот дворик. Вон даже у них подъезд открытый. Такое дерево какое-то древнее. Смотрите, береза. И вот это что это за дерево? Я даже не разбираюсь, осина или что это такое. Смотрите, у них подъезд открытый. Тут какая-то стоит. Это посидеть, покурить можно, да? Тихо так. Смотрите, как тут приходится приседать, потому что она в пол ушла. Так вот приседать приходится мне на корячках. Ой, там собака. Так вот все. Ладно, пошли. Ой. Так, охранник. Ладно, не будем мешать.
Ой, ну вы видели, да, такие эти, как они называются, эти почтовые ящики такие на стенках еще висят, вот такие советские. А что-то в этих домах все-таки есть какая-то душа, какое-то тепло. Жалко, конечно, что все уже их тут не будет. Будут тут панельки железобетонные, многоэтажные. Вот у них даже, смотрите, елка здесь во дворе растет, шикарная какая. Ага. В деревянном доме все-таки как-то душевнее жить, согласитесь, да? Ой, у них тут, смотрите, даже какой-то пристрой. Это такая будка. Вон ведра. А они бочки с водой. Они тут что-то выращивают даже у себя. Здесь тепличка какая-то. Или что они ставят. Или морковку выращивают. Какую-нибудь что-то редисочку. Что там еще можно посадить такое мелкое? Лучок. Так вот все. Вот тут щит для пожарной, видите, да? Щит пожарный. По идее, здесь должны висеть эти, как они называются, для пожаротушения. Пожаротушение там ведро, потом багор, лом и так далее. Такого плана. И должна быть такая коробка с песком. С песком. Ну, а это мы вот выходим против школы. Вот такая школа. Советский проект. Вот таких несколько школ в городе. Довольно такая вместительная она. Много кабинетов там. Просторные такие. Большие окна. Ну, раньше стандарты были соответствующие. Ну и вот это мы идем по улице Богатырева. Так, а здесь, смотрите, как здесь скользко. А? Смотрите, накатано. Я вот лучше посюда пройду. Вот так вот будет безопаснее. Зоомагазин. Вот для любителей собачек, кошечек, еще каких-то птичек, да, попугаев, какаду. Вот сюда. Тут также трапеза, зоотовары, зоомагазин. Все у них здесь. Так, продаю, гараж продают, кстати, теплый. Вот здесь кому надо. Потом телефончик сниму. Вот это такая большая гаражная зона, теплые гаражи. Вот, пожалуйста, звоните, узнавайте. Ну, цены я сразу скажу. О, хорошие, замечательные цены. Так, тут есть переход, кстати. Может быть, в ту сторону перейти. Давайте, пока переход есть. Прямо напротив школы. Переходим. Оп, все, готово. Там у них интересно. Сейчас я подойду поближе. Рядом с этой школой. К сожалению, название номера я не помню ее. Сейчас посмотрим. С этой стороны вот дерево на стенке и сова. Сова. Да. Сова — это у нас все символ мудрости, да, символ знания. Она вот в таких очках. Смотрите, какая сова. Сова. Вот такая вот сова. Она в какой-то шапке. Или это не шапка. И очки вот на ней такие. А здесь вот книга. Видишь, надпись соответствующая. Учение свет и не учение тьма.
Так, а здесь по-якутски то же самое надпись. А здесь вот дерево. Такое вот национальное дерево. Так, вот. Сделали тут они такую композицию. Интересную. Так, надо почитать ваши комментарии. Идем в сторону площади Победы по улице Богатырева. Продолжение улицы Пояркова. Ну вот, а говорили, собака не нужна, сразу же облаяла. Ну, так сигнализацию сделайте. Какие проблемы? Сигнализацию заведите и все. У вас на то и выйдет. Это сколько надо денег, чтобы собаку кормить в месяц, да, вот этим? Я смотрю, там в магазинах некоторые заходят и покупают вот этой корма, это вообще на бешеные деньги. Я себе столько не покупаю. Ну, а сигнализация, даже вот это вот, ну, через, которая подключается к охранной с вызовом, она у вас будет те же самые деньги обойдется, сколько-то 1500-2000 рублей, не знаю точно, какие сейчас расценки, ну, по крайней мере. Но если вам есть что охранять, конечно. Так сигнализацию выгуливать не надо, а собаку надо каждый день выгуливать. Ну. Есть плюсы, да. Тем более в городе и службы охранные, они работают, все приезжают моментально, там, не знаю, установочка здесь. И вот памятник Победы. Площадь Победы. Сейчас мы туда дорогу перейдем. А с этой стороны у нас находится бывшее речное училище. Ну, сейчас оно тоже речное училище, но у него более подробное название. Это Якутский институт водного транспорта, филиал ФГБУ ВОСГВТ. То есть сейчас высшее здесь образование. Вот это вот речное получают. У нас же река Лена, сами понимаете, которая с выходом в море ядовитое. Так, а здесь что у нас? Водников 1. Читаем. Якутский институт водного транспорта. Ага. Ну, по-моему, среднее. Еще, то есть, тут эти вот всякие мотористы. Что там еще? Специальности какие есть? Речные, соответственно, подготовка здесь ведется для нужд речного флота Якутска, Якутии. Тут также учат, я знаю, тут даже приезжают с региона вот этого дальневосточного, и здесь, кто хочет образование получить, они здесь обучают. Я и ВТ написано. Такие типа парусов, смотрите, паруса. Переходит у нас. Так, мы в ту сторону перейдем. Вот смотрите, какие светофоры. Вообще плоские стали. Вообще плоские. Вообще раньше толстые были, сейчас вот светодиодные панели. Переход. Осторожно. Потихоньку. Потихоньку. Так. Давайте с этой стороны площадь Победы. Здесь, соответственно, Загорцев, звезды. Обычно мы вот по весне на лыжах катались вот по Лене, да, вокруг вот этих островов. Я помню, раньше постоянно сюда ходил с лыжами
и катался на лыжах. Вот отсюда здесь спускался, здесь начиналась лыжня и куда-то в ту сторону уходил. Или же можно было пройти сюда и вот туда уходил в ту сторону. Лыжня была вокруг вот этого острова полностью. Так, вот памятник Победы. 9 мая. Все видели, я снимал не один раз. И вот за ним вечный огонь. Вечный огонь. Вот. Он горит всю зиму. Причем в Якутске вот 2 вечных огня. Один на площади Марата, а второй вот на площади Победы. Доска мемориальная с героями Великой Отечественной войны. Давайте в ту сторону пройдем. Сейчас здесь дамба. И, кстати, там же ледовый вот этот городок должны уже, наверное, открыть. Надо будет мне посмотреть и как-то будет туда сходить. Как-то сходить туда. Ну, чуть теплее будет, наверное, я пойду. Там тоже ходить. Ну, там можно зайти погреться. Там у них есть кафешка такая на территории. Выход на лед запрещен. Ну, я не пойду туда. Вот. Тут у нас когда-то речка протекала, пока ее вот этой дамбой не перекрыли в 60-х годах, в конце 60-х годах дамба. И вот там вот потом уже в 80-х сделали намыв микрорайона с песка 202 и дальше 203. Еще говорят, за 203-м еще будут микрорайон насыпать, поэтому там, короче, вдоль этой стороны город расширится еще. Видно, детишки ходят с ледянками. То есть здесь где-то горочка есть. Да, вот здесь вот обычно, да. Вот не видно, где они катаются-то здесь. Но здесь уже горочки такие получше будут, они повыше. Вот тут, где машина, возможно, да. Вот берете ледянку и вперед. А мы как-то раньше ледянок же не было. Про обычную картонку или санки. И, соответственно, катались. Вот здесь горка. Вот такая вот. Тут они на машине, видно, подъехали, да? И, соответственно, катаются. Вот, садятся. И туда. Ну да, тут будет народу побольше. Вот сюда, кстати, ходят много жителей, желающих покататься с горок. Надо не пропустить. А вон там, я смотрю, пацан сиганул аж оттуда. Ух, нормально. Весело ему. Укатил куда? Вон он куда укатил. Сейчас этот покатит. Слушайте, а там какая-то музыка громыхает. Что она громыхает, там музыка? Там ледовый вот этот открыли, не открыли. Ледовый городок на 202-м. Прикольный тоже такой делают там. Красиво, симпатично довольно так. А вот это вот у нас пар идет. Это ТЭЦ, с которой тепло городом снабжает. Эти, да, пар такой вот. Он стелится в сторону Грэса туда. Идет целая такая волна пара. Да, что-то конкретно здесь громыхает. Музыка-то, а? Надо будет узнать, что там. Открыли, не открыли, да потом как-то сходить. Этот домик такой притаился. Одноэтажный, барачного типа вот такой. Хорошее местечко здесь у них.
Так, ну а мы вот сюда пройдем. Уже все, я вот, получается, здесь, вот сейчас вам покажу, откуда я пришел. Это улица Богатырева, там дальше Поярка. Вот она такая прямая, вот видно, да? Вот, вот. Вот. Огни уходят туда. Вот я по ней пришел сюда и вышел как раз к памятнику Победы. А с этой стороны уже здесь вот дамба у нас. Тут, кстати, речной порт. Корабли стоят. Так, с этой стороны пойдем. Телефон, кстати, не выключается, нормально все. Идет, снимает. Тут целая дорога есть такая вот. Вот это речной институт водного транспорта. Кто хочет тут стать речником, вот сюда может. Так, написали мне в комментариях Варнинг груз. Это я про собачку на улице будет. Да. Но я вам просто хотел показать это как бы внутри, значит, этого подъезда, как там все выглядит. Сейчас умный дом доступен вполне. За 5000 мой где-то обошелся к Xiaomi. Датчики на открытие движения видеокамер. Да, Иван Чушун, да, я был там платно, в Ледовом дворце, там очень крутая горка, там вход платный. Ну, значит, уже работает, надо будет сходить. Я говорю, чуть потеплее будет. А то пока там продубеешь, вся эта техника замерзает. Короче, фух. Видите, какой пар идет у меня? Фу. Дельта. Что это такое? Дельта. Клиника семейного здоровья и счастья. Ё-моё, разве такое бывает? Клиника семейного здоровья и счастья. Обалдеть. Ну, что не лечит здоровье, да? Так, здесь вот остановка. Если кто-то хочет дальше уехать в сторону Гресса, вот здесь может подождать какой-нибудь автобус, и он ему придет. Так, центр школьной формы, магазин. А это мы уже идем с вами по улице, ой, как она, Хабарова, ой, я забыл. Сейчас к дому подойдем, почитаем. Надену я рукавицы, мерзнут пальцы. Хоть тепло, можно идти дольше, да, без рукавиц, но все равно она, рука замерзает. Так, она причем начинает моментально мерзнуть, как-то и моментально вот это начинает все покалывание такие, замерзание моментально вот идет. Прямо кожа чувствует, пальцы, мороз. Ну, многим это непонятно. А в этом году, по-моему, многие вот это, под этим снегом были, поэтому что объяснять. У нас северное полушарие, должно быть, по идее, холодно. То есть постоянно и снег должен быть, и морозик какой-то должен быть. Не постоянно, конечно, там, но должен быть. Единый визовый центр. Здесь вот смотрите. ЕВЦ. Зима. Что это такое? Меховое ателье. Зима. Второй этаж. Дентал авеню, стоматологическая клиника. А вот здесь вот хозмаркет. Бытовая химия. Товары для дома. Так, адрес какой здесь? Какая улица?
Сейчас, ух ты, смотрите, что я вижу. Вот эти вот кататься на которых, смотрите, накатано, там лед, вы вот так вот становитесь и прикольно, да. Так, адрес Богдана Чижика 2/2. Богдана Чижика 2/2. Это улица, получается, Богдана Чижика. Она такая длинная, что она там Чернышевского называется, потом Хабарова называется, потом Богдана Чижика называется. Вот она так идет. Все. Вот есть улица Лермонтова в городе, да? Она тоже очень длинная. Она как бы начинается от речного вокзала. Ну, раньше, по крайней мере, она оттуда начиналась. Ну, вот она такая прямая, и она идет куда-то в Сайсары, далеко-далеко, через весь город. И она просто вот, ее где-то в 80-х годах переименовали. Часть вот этот от речного порта до улицы Дзержинского, улицы Федора Попова. Ну, так сказать, для увековечивания памяти героя войны, героя Советского Союза Федора Попова. Часть улицы Лермонтова переименовали. Ну а так она вот такая цельная, длинная, идет вдоль всего города. Сколько километров, я уж не знаю, но она длиннющая. По ней там можно часа 2, наверное, идти, я так понимаю. Вот, целиком пройти. Всегда под рукой мобиль. Энергосбыт. А энергосбыт не работает, смотрите. Беда. Теперь надо онлайн платить. Кстати, мне надо проверить. Я платил онлайн недавно. И как, значит, вообще оплата прошла, не прошла. Что-то у них там на сайте непонятно. Как там оплачиваешь, потом смотришь, оплата не прошла еще. Хотя оплатил. Надо будет зайти посмотреть. Мне это, конечно, не нравится. Как бы каменный век, уже все эти платежи автоматические, а у них, видать, должен кто-то вручную посмотреть, там отметить, что все правильно, типа того. В этом энергосбыте. Все по старинке как-то. Все это. Хотя и приложение есть на телефоне. Устанавливаешь приложение, можно через приложение все это оплачивать. Там, по карте или еще как. Но все равно почему-то платишь только не сразу, а через какое-то время показывается, что ты заплатил. Так. Богдана Чижика 6. Вот туда, что ли, зайти? Смотрите. Интересно, тут двор показать. Тут вот дома такие, да, высокие. Кстати, темно будет снимать-то. А тут за ними деревяхи. Такие деревяхи. Еще тут даже у них это, по-моему, санузел. Все это на улице. Санузлы. Выгребная яма. Это был и дали, как он пыхтит. Как пыхтит. Вот тут дорожка прибранная. Вечерние такие с вами проходилочки. Вот так вот, если туда идем. Вот, выходим. Тут такая улочка есть. Небольшая. И здесь мы видим вот эти антикварные домики. Так, как мне тут шагнуть-то туда вперед? Блин. Что так высоко, блин. Блин, ё-моё. Ой, подождите. Сейчас минутку. Я отдышусь. Ой. Ой, что-то перенапряг немного ногу, ё-моё. Пришлось. Я, к сожалению, не гимнаст.
Я только хочу быть гимнастом, который делает шпагат. Напрягся. Ой, ой. Так, я залез, я, конечно, молодец, что я залез, но теперь мне надо спрыгивать неохота. Ой, беда. Так, давайте вот так вот потихоньку. О, слава тебе, Господи. Преодолели этот барьер злополучный. Так, вот тут домики. Вот такие вот домики здесь. Березки такие у них здесь. Вот так вот оно все. Вот до туда, практически до площади Победы эта улица идет. Улочка такая или переулочек, как это точнее сказать, точнее назвать. Ну это не эти дома-то они еще. Это, по-моему, не благоустроенные. Ой, да. Полез я куда, ё-моё. Ой. Или они частично благоустроенные. А, да, вот у них здесь у них. Ой. Сейчас вам покажу. Вот. У них здесь туалет и мусорка. Вон там видно, да? Нормально. Ой. Нет. Надо тренироваться, разрабатывать все-таки какую-то подвижность в теле. Ходить. Поэтому сейчас вот тепло будет. Пользуйтесь моментом, пока есть лед лежит, можно покататься на конечках, на лыжах. Так. Вот сколько домов таких. Целый такой участочек. Это недалеко речной порт. ТЭЦ. Да. Вон даже у них, смотрите, у них там цветы. Вот этот какой-то подъезд, цветы прямо в коридоре растут. Ё-моё, и окно хорошее. Это дом, за домом следят. Жильцы, видать, это. Ну да, есть вот такие неравнодушные жильцы, которые в дому своем, даже в подъездах, они так, цветы, там все красота. Короче, вот а здесь вот эти вот домины здоровенные. А вот это вот территория уже как бы улица Федора Попова, да, бывшая Лермонтова, вот этот участок, вот там крытый рынок. А вот этот дом, на месте этого дома раньше стояла, кто помнит, рабочая баня. Рабочая баня, одноэтажная была такая. Вот сюда ходили там, значит, мыться, парились в советское время. Помню, там стоял такой этот аппарат, у них газировка, газированная вода 3 копейки и 1 копейка была. Пожалуйста. 1 копейка это лимонад без газа. Ага. Ой, без сиропа. То есть он был просто вода газированная, копейка стоила. А с сиропом стоило 3 копейки. Так, почитаем комменты. Сейчас умный дом. Да, я там был платно, и в Ледовом дворце там очень крутая горка, там вход платный. Ой, скорая помощь едет. Да, скорая едет. Кому-то плохо с людей. Так, опа.
Ну и вот, если в ту сторону, вот в эту сторону идти, там вы приедете в речной порт. Ну там сейчас делать нечего, естественно. Туда весной придем, когда вот ледоход будет. Там обычно льдины такие классные вылазят. И можно будет поснимать, пофоткаться на фоне этих льдин весной, когда вот поводок будет. А в эту сторону, там уже в сторону города. В сторону города. Светофор 5 секунд осталось. Ну не буду я торопиться. Не буду я торопиться. Постоим с вами, посмотрим пока. Здесь 50 секунд. Пока я надену рукавицы. Говорю, мне каждый раз, чтобы прочитать комментарии, приходится их снимать. И, соответственно, чтобы экран. Перчатки попробовал. Перчатки быстро промерзают. И быстро промерзают. И даже если делать открытые, то там пальцы так открываются. И все равно мерзнут руки, мерзнут. Поэтому лучше зависть, что я снял просто, и все, потом надел. Проще простого. Да, они еще и теплые. Такая у них быстро согревается. Переходим. Четыре, три, два, один. Успели. Ура! Федора Попова. Дальше она переходит в Лермонтово. Сейчас с этой стороны вот такие вот домики. Хорошие, тепленькие, крупнопанельные. А с этой стороны вот осталось еще, смотрите, вот это то, что старинное, вот этот дом остался еще. Его часть уже разобрали, я так понимаю, да? Часть уже дома разобрали, смотрите, вот. У него, по-моему, было больше окон, да, было у него больше окон, но тут часть уже разобрали. Ага. Пол дома, что ли, разобрали. Уже крышу разобрали. И вот здесь вот тоже вот угловой вот этот дом, деревяшка ее тоже разбирают. Ну, территория вот эта вся, она обгорожена таким железобетонным забором, видать, какой-то застройщик тут будет строить строение. Вот эта машина кто-то забыл, просто оставил, и вот она так стоит просто вот так под снегом. Так, ну вот это улица Бестужева-Марлинского. Вот это. Вот в ту сторону. Если идти вот туда, там в сторону аэропорта получается, да, Гресса дорога идет. Я, кстати, делал недавно по ней видео, если кому интересно, можете посмотреть. Но я ходил не целиком по ней, а вот от 5-й поликлиники медцентра, которая на Кальвице, от нее и туда шел. Поэтому, вернее, наоборот, отсюда. Ну да, вот, а тот участок я захватил, выходил на озеро Хамустах. Там такие виды красивые. Если кому интересно, можете посмотреть на канале. Есть видео довольно подробные, такие мало посещаемые места Якутска. То есть центр у нас это
говорится, известно, все его посещают, а вот там где-то с краю города уже мало кто бывает. Так что смотрите, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну, сейчас я дочитаю ваши комментарии. Сейчас здесь мне надо будет зайти в магазин, мне надо будет воспользоваться телефоном, поэтому я стрим прекращаю сейчас на этом самом месте. Так, чат, видны все сообщения. Все, никто ничего не пишет пока. Ну ладно, давайте. Стрим останется в записи, поэтому смотрите, кто там будет смотреть. Извините за качество. Ну, учтите, что зимой приходится при морозе минус 30. Вот, ну, сегодня потеплело, минус 25 снимать, поэтому на обычный телефон. Потому что стримить с экшн камеры у меня не получается. Там программа типа слетает. Так бы было по качеству лучше без этой тряски. Ну ладненько, давайте прощаться. Спасибо всем, вам спасибо, да, что смотрели. Давайте все. Всем пока. До новых встреч на канале. Завершить трансляцию.